Всем привет! Сегодня 4 марта 2023 года. Вот такая вот погодка в Оренбургской области. Снежок. Местами прям сильно метет. Низовая метель. Уже такие переносы на дороге. Вот, мы едем. Свет еще не очень хороший, так сказать. Поэтому едем не спеша. Вот решил показать, какие в марте, вернее, какая в марте погода у нас бывает. Погода, естественно, непредсказуемая. У кого такая же погода или, может быть, тепло. Хотя днем ехал, вот на этом участке дороги, где сейчас снимаю, уже посередине была проталина и вообще дорога грунтовая, была грязь. Сейчас уже все прям зима. Зимой все бело. Вот как будто тут и весной не пахнет. Хотя начало марта. Весна. Вот здесь уже прям снега побольше. Колеи уже почти не видно, хотя недавно видно, кто-то проезжал. Вот. В общем, как-то так. Ладненько. Всех, как говорится, обнял. Всем здоровья, счастья и успехов.